Буратино и Золотой ключик – художники-самоучки, рисующие космоса и фантастики. Алексей Леонов и Андрей Соколов. И вам советую рисовать космос. Да и сам тоже рисую космос. Редко кто рисует космоса и фантастики. Вроде не модно. Ну, почему не модно? Модно. Ну, а потом редко. Ну и хорошо, конкуренции нет никакой. То есть вы вы занимаете нишу, где никто с вами не соперничает. Это же классно. Поэтому я не рискну составить вам конкуренцию. Зачем? У меня просто другие интересы. А потом, что значит модно, не модно? Модно это, в принципе, современно, да? То есть вот в духе времени. А вообще вот ум. Это как? Модно или не модно? Или глупость? Посмотрите, сколько глупости кругом, в том числе и в искусстве. Ну, точно больше, чем ума. Ну, как мне представляется. Но тем не менее, умные работы, картины, ну, такие грамотные, сильные, меньшинство их, естественно, да? Но это ж как бриллианты. Они среди этого вот глупости всеобщей, бесконечной, они даже и незаметны. Мимо них проходят люди, проходят. Но кто-то останавливается. Опять, их меньшинство. Тут надо выбрать, мы для чего вообще? Для моды или для чего-то другого? Какая история нам интереснее? Мне интересно, я не модный человек. Но там, где аплодисменты, там куча, как говорится, увидел толпу, отойди. Я не туда, я не в толпу. Поэтому мне интересны и тем ценнее те люди, которые на той волне, на той частоте, частота в смысле, ну как вибрация, да, как радиоприемником, поймал что-то такое, да, и разговаривают там, и поют. Вот на моем канале, на каком-то FM там чего-то, как в радиоприемнике, очень мало народу, но они мне очень дороги. Вы мне очень дороги. Ну, а если привлекает то, что модно, ну, посмотрите кругом, что модно, и рисуйте работы, которые будут востребованы. Конечно, хорошо, когда продается то, что вы делаете, и это стимулирует работать дальше. Так что желаю вам успехов, Буратино и Золотой ключик, и всем вам вместе, двоим, троим. Джокер. Стиля вообще не нужно искать, это глупо. Согласен с вами, Джокер. Чего его искать? Он сам обнаружится. А потом, вообще, как бы, когда он меняется, как там у Пикассо, да? Розовый период, голубой период. Пусть все это в движении. Вы думаете, что человек-художник задумывается о стиле? Чем шире его возможности, чем интереснее он показывает себя, необычно, неожиданно, тем его жизнь наиболее полная. И все это видят, все чувствуют, насколько художник широк, объемен в своих предложениях. Кажется, уже это не он совсем. Мне говорил один галерист в Америке, это говорит, не ты. Я говорю, ну как здорово, что вы не узнаете меня там в этой работе. Это самая лучшая оценка того, что я делаю. То есть я меняюсь, я живой, мне все интересно, и то попробовать, и это попробовать, но за всем этим есть некий фундамент, который прочитывается все равно, что бы вы ни делали. Там, умение рисовать – это самый главный, на мой взгляд, фундамент. Кстати, по рисунку у меня есть уроки. Сейчас анонс покажу сегодня, в конце сегодняшнего ролика, именно по рисунку. Обратите на них внимание. Это ключевая вещь. Там о конструкции, я анонс покажу. Какими способами передавать форму в пространстве. Это очень важно. Ну а стиль сам придет. Даже если у тебя из одежды только, я не знаю, галстук, все равно по его пестрой какой-то окраске, стильной, вы сразу узнаете автора дизайнера.
Ну ладно, дизайнер. Если человек это носит, одел это, вот галстук, то значит он исповедует этот стиль. Он на той же платформе, на том же уровне, что и дизайнер. Он принимает это и демонстрирует через себя. И потом дело не в том, чтобы понравиться. Мне кажется, это ключевая вещь. А в том, чтобы себе понравиться, чтобы ты был удовлетворен, чтобы тебе было не стыдно вообще показать эту картину, галстук этот народу, населению. Набью тату US, где просто ангелов 100 со 100, где мудрено ни одного. Скажите, Вячеслав, а не в том ли сила художника, что это умение хранить эмоцию от увиденного долгое время, тем самым не переполняя багаж насмотренного? Выставка прекрасна, и даже законченная работа выглядит как этюд, не теряя настоящности, сохраняя эмоцию от полученного в один единственный момент когда-то. Сила. Но речь о моей выставке, как я понимаю, которая была недавно в Москве. Спасибо большое. Набью тату US, где просто ангелов со 100. Но это, спасибо вам за эти слова. Я действительно, у меня есть какая-то сумасбродная такая цель, фантастическая для меня самого, соединить вот ничего, пустотность, простоту и сложность. Как это соединить? Ну, как бы в картине, в каждой, как в музыке пауза. Пауза. Опять пауза. В этот момент все наливают. То есть всем хорошо в момент паузы. Они улыбаются. И опять пауза. То есть в дыхании, смотрите, задержались, потому что удивились. Кстати, только на вдохе, когда мы удивляемся или испуг, нельзя же, ты испугался и выдохнуть. Наоборот, когда успокоишься. То есть пауза есть на вдохе. Промежуток такой. Показать это в картине, ну, это большая задача. И достаточно просто на заднем плане, сзади, чтобы она была, маячила, не забывалась. Бумажку можно написать. Пустота. Или там что. Ангелов со 100. Вы говорите, где просто 100? Ангелов со 100. Где мудрено ни одного. А представляете, соединить. Ну пусть будет не 100, ни одного. 50 будет. И мудрено, и просто соединить это все. До одного ангела достаточно, мне кажется. Который, лишь бы вы были друзьями, мы были друзьями, дружили, касались, как бы такое вот ощущение, когда ты попадаешь в цель, ну там слово, например, какой-то стишок, ну стишок, я про себя говорю, стишок какой-нибудь пишу, или там тексты, и есть ощущение попадания, как будто этот один ангел тебя по волосам погладил, мурашки такие прям, ощущение такое. Сумасшедшенка, как будто он здесь сейчас. Вот нам подали сегодня еду на завтрак, кашу в нашей столовке, в палате. И все так хорошо, сразу и можно работать сейчас пойти. Да, так вопрос-то, не в том ли сила художника, умение хранить эмоции от увиденного долгое время. Вы знаете, это вообще очень интересный вопрос, спасибо вам. Ведь считается, что если ты поделился, например, сокровенным, еще не написал картину, а уже рассказал, как она будет, чего там будет, то энергия исчезает. Вот ее лучше аккумулировать, как аккумулятор в моей машине. Он даже месяц стоит, потом и завелась и работает. То есть он сохраняет энергию. А если ему лампочки везде подключать, конечно, он такой сотрется все, исчезнет энергия. Поэтому разумно ее хранить. А хранить – это не растрачивать, не разговаривать. Если ты задумал, написал себе на бумажке, задумал и храни себе. Не надо трепаться.
кругом. Я такую сейчас придумал. Это будет такая картина, всем картинам картина. Не надо, спокойно. Просто сценарий. Распиши меню, разблюдовку. И пожаришь эту яичницу, когда выкинешь на стол, позовешь гостей, ну, блин, ты вообще набью тату дал, мы такого не ожидали. Ты сделал наколку яичницу, вообще, с 3 яйцами. Все захотят вот эту наколоть, вот это на левой булке. Так что я полностью с вами согласен. Сила в том, чтобы уметь хранить эмоцию, не растрачивать. Сделал — покажи. Не сделал — пока лучше помолчать. Онлайн-школа работает. 10% скидка на все уроки. Продолжается. Заходите. Анонс для примера, как обещал, про карандашный рисунок. Друзья, я подготовил к выпуску 3-й урок по наброскам карандашом «Обнаженная модель». Фигура в движении – это очень интересно и важно. Фактически я объясняю, показываю структуру, как мыслит, как видит художник, когда рисует сложный ракурс. Вы увидите и сможете прочувствовать 2 позы, сложные позы. Вы можете взять бумагу, карандаш, и, следуя инструкциям, прямо вместе со мной рисовать и понять, как это делается. Грудная клетка здесь будет вот в таком развитии. Эта мышца будет растянута, эта сокращена. Я уверяю вас, получится сразу с первого раза понять, как рисовать объем. Есть один небольшой секрет. Я наглядно его показываю, как им владеть. Ваше дело взять его на вооружение. Главное, чтобы не была большая голова или большие кисти рук. Очень внимательно следить за соразмерностью, за пропорциями. Вы знаете, рисунок – это основа живописи, им нужно владеть в совершенстве, к чему вас призываю. Почему обнаженное тело? Потому что сложное. Потому что, научившись рисовать эти сложные объемы, мы можем научиться рисовать все, что угодно. Присоединяйтесь к нашей команде рисовальщиков. 3-й урок, ссылки под каждым видео.